Что стало в седьмом эпизоде? Розпочнемо с него, когда вылечили и вас, Мы забили, забили третий мяч, и ребята радовались. Я подбежал, направо. мы играли дома, мы хозяева этого стадиона. Я показал эмблему Шахтера, все, все команды это делают в дерби с э, люди во всех чемпионатах ни одного знака какого-нибудь, который бы показывал мое неуважение э, к клубу Динамо или к э, любому человеку из клуба Динамо или любому болельщику Динамо не было. Я не сказал ни одного слова, хотите, смотрите, сколько хотите повторов, сурдопереводы, что там обычно делают в этом случае. Я показал э, эмблему своей команды, эмблему св э, своего клуба, которого я люблю, которого я уважаю. Все это. И побежал спокойно на свою половину. Э, и сначала меня с подтяжка один ударил, второй я встал, побежал дальше, э, за что получил... Э, желтую карточку не знаю, сказали, что я что-то там спровоцировал, но я же не заставлял человека бежать и бить меня по колену. Слава Богу, что нога была не а если бы мне колено сломал. Если я не ошибаюсь, это был Андрей Ярмоленко. так я скажу тогда на, на всю страну, что моя дружба с Андреем Ярмоленко закончилась. То есть я простил эпизод с футболкой э, в сборной, не хотел конфликта, то есть хорошо, не вопрос. Может быть, на эмоциях так случилось, но этот эпизод, это было умышленно, и человек просто-напросто мог снова сломать мне колено. То есть э, э, хорошо и будем встретимся в сборной э, дай бог все будут здоровы но моя дружба с ним закончилась как бы будет играть это про но сбернинг это уже не это уже не не моя проблема если не пускай решает то есть я свое мнение сказал сможет играть в одни команде когда на поле когда на поле это команда я за свою команду отдам все силы вне поля я не обязан ни с кем общаться и и с кем-то поддерживать дружеские отношения. Это мое личное дело. Если э, человек раз-два в жизни его ничего не учит, то я же не сказал ни плохого слова никого. Они э, бегают всю игру, обзывают матами постоянно. Денису Гармашу хочу сказать. Э, Денис, ты молодой парень, и ты хотя бы кроме матов научись каких-то слов других. Почитай хоть одну книгу, прочитай, я не знаю. Для того, чтобы бегать постоянно маты-перематы, там, не тронь их, э, не тронь их, не сделай ни подкат, ничего. Это футбол, ребята, что, как, как вы хотите. Мы, мы сегодня хотели выиграть, мы играли дома, э, хотя, на самом деле, вдалеке от дома, и э, ничего плохого мы им не сделали. То есть, мы играли в футбол, мы выиграли, и когда мы проигрываем, мы достойно уходим с поля, ни, никакие не провоцируем, не ни бьем никого с подтяжка или еще что-то. То есть, надо уметь и выигрывать, и проигрывать, и вот и все. То есть, ну, единственное, хочу поздравить Динамо с чемпионством. Где-то они просто за счет того, что сыграли более правильно с командами там на выезде, где мы потеряли очки, они взяли чемпионство. А так, в принципе, по игре, я думаю, что мы выиграли не по семье.